Не забывайте, что где мир, любовь, там Бог. Где мира, любви нет, там и Бога. Если мы будем много молиться, досаждать друг другу, ничто наша молитва. Даже за врагов ваших молитесь, наказал нам Господь после воскресения. Заповедь говоря, новую даю, да любите друг друга. Если в Ветхом Завете месть была, то здесь даже за врагов ваших молитесь. Очень тяжело это, когда на мозоль наступит, да сказать прости. Еще. Но кто первый скажет прости, того награда.